Привет! Сегодня героем моего видео будет не кошка, а вот эта редька. Потому что у меня ребенок заболел, а для меня это вообще хуже всего. Вот. И сегодня я покажу, как делать такое средство, от кашля, которому меня научила моя свекровь. Вообще это известный, конечно, рецепт, но не у всех же есть свекровь. Поэтому лучше я покажу, чтобы вы знали, как это делается. Когда, во-первых, вы выбираете редьку, надо посмотреть у нее какая попа, чтобы она была ровная и без дырочек, иначе весь сок, который нам нужен, как раз самое главное, чтобы он не вытекал оттуда снизу. Чтобы она такая была ровненькая, толстенькая такая, чтобы побольше сока там было. Мы, значит, берем ее и режем, отрезаем у нее крышечку. Сейчас отрежем, она еще пока хорошая. То есть это будет такая, этот резервуар, а это крышечка. Пока ее откладываем, а потом надо вырезать такую серединку. Серединку вырезаем. Но нужно быть очень осторожным, потому что если порежете дно или стенки, то плохо. В общем, надо очень осторожно, потому что весь сок выльется, а это для нас самое главное. Я вообще своего ребенка, конечно, замучила со всякими средствами. Она мне постоянно говорит: мама, это ты виновата, что я не люблю лук, я не люблю это. Ну ладно, потом под ним не люблю то. Потому что я ее заставляла пить в свое время молоко с луком, молоко с этим, молоко с тем, овес заваривала ей. Покупала деревенское молоко и в нем заваривала овес. Кстати, ей очень помогало, очень даже здорово. Правда, у нее, конечно, попа выросла вот такая, но зато у нее прошел кашель. А так мы кашляли очень долго, полгода, наверное. И, кстати, мы когда пришли к пульмонологу, она сказала: ну и что, подумаешь, кашляете полгода, ничего такого страшного нет. Мне было это как-то очень так ужасно, переживательно. Вот сейчас мы вырежем вот эту серединку. Кстати, очень так быстро даже получилось. Из этого можно сделать, из этих жмыхов, можно сделать какой-нибудь салатик из редьки. Это тоже очень полезно, между прочим. Не очень вкусно, но полезно. Чем больше вырежете, тем, считаю, у вас больше будет сока внутри. Значит, вы вырезали серединку. Потом нужно положить туда или песок, или мед. Если у вас нет аллергии на мед, то, конечно, лучше положить мед. Но у нас все-таки аллергия есть, поэтому я всегда использую сахар, песок сахарный. Нужно положить полную такую бочечку. Положите. Потом крышечкой закроете. И поставите на стаканчик. И так до утра она настоится, будет там полный такой бочоночек сока. Можно давать его в течение дня по одной столовой ложечке. Но если ребенок уже большой, если маленький, поменьше. Точно не могу сказать дозировку. Все-таки надо, конечно, уточнить, но я своей большой дочке даю по столовой ложке, где-то 3 раза в день. Вообще он такой, в принципе, не горький совсем уже становится, нормальный, поэтому можно и по столовой ложке. Очень хорошее средство. И отхаркивается, и смягчается. Еще мне нравится эта соляная лампа. Здесь стеночки у нее такие из соли, а внутри горит свечка. Бывают они такие электрические тоже. То есть дышите солью, парами соли. Это тоже очень полезно. В санаториях даже есть такие соляные камеры, где люди сидят и дышат. А здесь можете дома у себя такое использовать. То есть купите и будете дышать парами соли. Тоже очень полезно во время эпидемии гриппа. Вообще прикольно же смотрится. Круто так. А редьку очень рекомендую. Потому что такое естественное средство. Не какие-то там химии, лекарства животного происхождения. Так что будьте здоровы.